Утки и петухи. Добрый вечер, я Том Такер. Не вытирайте свои экраны, я весь вечер чихал в камеру. Все верно, эпидемия гриппа дошла до Куахога, и до конца программы моя мамочка будет кормить меня куриным супчиком. Мама? Томми, Ребята, я принес из школы чихание. Хотите увидеть? Вы только посмотрите, какой счастливчик! Получить